Нашу думку, мало того, що ми позбулися правильного регулярного транспорту, яким могли достатньо швидко добратися в будь-який кінець нашого міста, так ще знизився на багато рівень комфорту і, що саме страшне, і стала така тиснява в години пік, що кероварація себе відчувають оселець. Як символ нашої акції, а також я думаю, може стати символом реформи, це відроселеців, який ми хочемо передати батькові транспортної реформи Володимиру Канічеву сьогодні на сесії міської ради. О. Кіровоградці позбавили популярних маршрутів, замінили їх на інші або взагалі скоротили. Ні скорочення витрат, ні часу на проїзд, ніяких інших обіцяних благ реформа не принесла. Закликаємо міську владу пересісти з легкових машин на маршрутки і на власному досвіді відчути всі переваги транспортної реформи. Закликаємо переглянути ваші рішення і таки зробити реформу справді народною. Сейчас он заедет не надо. Сейчас он заедет в конкурс, и мы его рассмотрим. А що Это... Ну это же не для этого. Мы мы допустим. Мы маем доступно это сделать. Да, ну это селедка причем тут. Це не трусыледка. Мы с водорунок прошли. А что заборона на свои марача? Тут же три столовые. Ребята, тут ну, же не столов. Ну, Только мы не будем на краске. Вся у вас написано, что заборона надо входить до міської рады. Заборонено немає такого ну, слова. Ну, так а це? так, так це, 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 не таке. Це, це, а ми ж не просили вас збрати А чому ви не викликати першого заступника міського? Ми пройдемо виявили законне право зайти в місто Раду. А чому нас загайте про тим, прошкодайте нам проходить? На кіпсарка забраняєте Где написано в правилах, что направляются, работают, заселяются, вычисляют все? все. Нет. Вы работаете на их закрывание, вы работаете на их исправность. А как же это? Чтобы кардинально повлиять на эту транспортную реформу, мы здесь собрались для того, чтобы показать вам, власть имущая, что мы имеем свое мнение, мы отстаиваем интересы жителей нашего города, не надеваем карманы, как делаете-то вы вам! Мы не должны и не будем позволять теперешней власти командовать здесь. Кто планишь? как на чем нам ездить и сколько денег, говорится, нам это вытрачали? Мы требуем не позднее 15 ноября 2013 года, первое, разработать четкий план мероприятий, для решения проблемы транспортного сообщения между основными и отдаленными районами города с интенсивным пассажиром потока. Второе. Договориться об отмене решения исполнительного комитета Кировоградского городского совета от 8 ноября 2012 года под номером 492 об утверждении сети автобусных маршрутов общего пользования города Кировограда. года прекратилась работа популярных маршрутов. Третье. На основе собранных отзывов и пожеланий. А это более 8 тысяч жителей нашего города, которые оставляли пожелания в палатках партии «Удар». Вот они здесь все находятся, мы к вам принесли. Вернуть ключевые маршруты сообщения, а именно единицу, девятку, девятый А, десятка и сто двадцатый. Четвертое. Разработать график движения маршрутов в вечернее время. Особенно после 20 часов. И держать этот вопрос на постоянном контроле. Нас не пускай! Нас не пускай! Опа! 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 А что ж ты? Ганьба! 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 Ганьба!